Звоните просто и все. Полицейский 1080. А куда он полез-то? Вот этот? Современной библиотеки. Открытие состоится... Охуеть! Блин. Твою мать, а? Ё... Ой, нихуя. Едь, газуй! Блин. Ёб твою мать! Укладывается на валун такой красный молокай. Нормально, приехали. Ну нам повезло. Сильно. Ёбан. Там так тормозит, Дима. Ох, ебать. Запланировали сотку ехать, и не получается никак. Я в основном еду сотни. Сейчас Вот дебил. Есть. Фу, слава богу, нас не задел. Господи, спасибо. Тормози! Ух, чё? Не бойся, не буду. Все. По крайней мере, Алена в тот раз. У Алены вот была после... Хочу мобильный.
Кретин. Ну долбоёб, тем более ты гондон, блядь. Видишь, машины стоят. Ох, ох! Нихуя 5 аварий. Ну чё ты? Чего? Да ёб! Мудила. Make some noise.